4.4 э, делать благодаря э, полному приводокладу, который все знают и всеми он известен. Ну что, начинаем. радиатора с логотипом Audi, с логотипом R4, э, окантовка хрома, э, передние сенсоры парковки, омыватели фар, э, противотуманные фары, воздухозаборники, э, диски Audi с тормозами раз 4 Семи спицевые логотип РС-4 белые зеркала окантовка хромом окон также навигация. Эй, если не ошибаюсь, тушная коробка передач, логотип Audi на роли, логотип R4 на роли, мультифункциональный руль. с приключательными под рулем. Также на моем предыдущем обзоре Audi Q7 я не сказал про руль. Он тоже там мультифункциональный и Э, с древними переключателями, с логотипом Audi. Верхние трубы очень агрессивно выглядит окантовка хромом э, багажника, логотип Audi, 3 сигнал, субсигнал э, обогреваемое заднее стекло, Бензобак. Ну что, пару слов скажу об этой машине. Машина мне понравилась спортивная, хорошая, добротная. Материалы у нее очень люксовые. Также на ней можно погонять, поездить по городу спокойно. Машина для подойдет как и для молодых, так и для старших, которые хотят погонять и нормально поездить по городу Ну что я на я думаю что на этом закончим мой обзор экстерьера на а, Audi RS 4.6 года выпуска а также подписывайтесь на мой канал комментируйте видео говорите какие машины вам а, сделать обзор и до следующего видео. До свидания.